с громадой места о питании выявления пошкоджень на объектах теплоцентрали, зокрема на повитряных трубопроводах. Основными проблемами подготовки к новому отопительному сезону есть паспорта готовности наших потребителей, которые не подписаны. Также изолирование воздушного трубопровода. Сейчас мы идем активной работы и обращаемся ко всем жителям нашего города. Дабы мы узнали о всех местах, которые необходимо заизолировать, сообщить нашу группу по работе с общественностью все возможные проблемы по воздушному трубопроводу, а именно изолирование или, возможно, частые какие-то утечки теплоносителя и так далее. Хотим обратить ваше внимание, что если вы имеете жалобы на качество горячего водоснабжения или отопления, или же на действия каких-либо сотрудников нашего предприятия, также если вы имеете предложения или вопросы, также можете звонить по этому номеру. Мы вам предоставим всю информацию по этому вопросу.